Супруги Люси и Брэндон забрали с улицы голодного мокрого лабрадора, а уже через неделю сделанное молодоженами доброе дело вернулось им сторицей. Супруги Люси и Брэндон, живущие в штате Орегона, заприметили на улице одинокого лабрадора. Пес вот уже несколько дней скитался около домов. Если бы не сильный ливень, бедолага так бы и остался жить на улице. Собака не смогла укрыться от дождя. Она сидела на тротуаре, вся такая несчастная, и дрожала от холода. Сердце Люси и Брэндона не выдержали, и они забрали животное домой. На собаке не было ошейника, поэтому ей придумали кличку Дора. Бедолажку сразу же накормили, а затем искупали. Через несколько дней она привыкла к новым хозяевам и перестала всего бояться. Супруги показали пса ветеринару, который осмотрел его и сказал, что животное полностью здорово. А еще Дора оказалась щенком, и ей было не больше года. Один раз Люси и Брэндон гуляли с лохматым питомцем по пляжу. В одном месте собака стала активно рыть песок и неожиданно вытащила кошелек. Супруги оказались честными людьми и отнесли портмоне в полицию. На следующий день в дом молодоженов пожаловал полицейский с незнакомым мужчиной. Как оказалось, это был владелец кошелька. Он решил оригинальным способом отблагодарить ребят за их благородный поступок. Мужчина владел сетью зоомагазинов и как раз планировал открыть еще один рядом с жилищем молодой пары. Бизнесмен предложил супругам стать совладельцами, и ребята согласились. Это оказалось правильным решением. Зоомагазин оказался довольно прибыльным, и пара постоянно получает от него приличный доход. Получается, что за спасение несчастного животного супруги получили с небес своеобразное вознаграждение. Сделанное молодоженами доброе дело вернулось им сторицей. Получали ли вы когда-нибудь достойное вознаграждение за добрые дела? Напишите, пожалуйста, в комментариях. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем хорошего настроения, удачи!